Я умираю, сир. Вы бредите? Это от сильного жара? Нет, сир. Жизнь покидает мое бренное тело. Но разум мой ясен, как никогда. Король любит мою жену. Что вы говорите? То, что есть. Король Франции желает отнять у меня единственное, что я не в силах ему отдать, мою жену. О, сир! Я тоже люблю Анжелику. Но все же мой король мне дороже жизни. Так что жизнь стала для меня невыносима. Мой друг, да простит мне ваше величество эту горькую правду. Лишь мое состояние дает мне право на искренность. Не упрямьтесь, господин Кантор, поглядите на вашего брата. Мама, я ненавижу воду. Поплавай, дорогой. Я боюсь. Сударь, мужчины нашей семьи никогда ничего не боялись. Надеюсь, вы не нарушите эту традицию. Сударыня, отчего вы так строги с мальчиком? Молин, наш век выживают сильнейшие. Я слишком люблю своих сыновей, чтобы их щадить. Сударыня, вы все такая же, как всегда. Дегре, друг мой, вы стали придворным? Не только. Мы с господином Долорини освещаем Париж, ставим по фонарю на каждом перекрестке. Наша прекрасная столица становится настоящим светочем. Каким добрым ветром вас сюда занесло? Ветер зовется королем. Что ему от меня нужно? Вас. Вы шутите? Это правда. Ваш траур подошел к концу, и король выразил желание, чтобы вы вернулись ко двору. Я отказываюсь. Положение у вас щекотливое, сударыня. Пожелание короля — это приказ. Не поеду.